А в Краматорске у нас будет похожая программа, как в Мариуполе. Мы немного изменили характер проведения мастер-класса по фотографии. В целом все примерно так же. То есть это Инсталляция «Карточный дом», которая состоит из больших карт, портретирующих различных персонажей так называемых ДНР и ЛНР. На основе этой инсталляции будет сделан перформанс завтра в 6 вечера в Вильняхате в Краматорске и послезавтра. 4 апреля в Славянске в Центральной городской библиотеке. Кроме того, мы проведем мастер-классы по, по, работе с 3D-принтером, а также воркшопы по макетированию, по макетированию, моделированию. Этим направлением занимается лаборатория Изолаб, лаборатория цифрового прототип, про прототипирования. Мы также покажем фильмы. Это будут два фильма. Сегодня фильм «ПМР», который нам предоставили наши партнеры 86 прокат. И завтра это будет фильм «Хайтерма. История одного народа». Валерий Милосердов, руководитель нашей фотолаборатории, проведет серию, это будет серию, состоящая из лекций «Теория фотожурналистики» в течение нескольких часов. он расскажет о том, какие есть форматы работы в, в этом режиме. А на, на следующий день это будет мастер-класс, практическое занятие, конкретно уже вот по э, работе в поле, там или как, ну, более практические навыки по работе с камерой для журналистов. В принципе, мы ждем не только журналистов, а всех, кто хочет заниматься репортажной фотосъемкой, те, кто увлекается фотографией.